6 мая в 23.10 дежурную часть нашего отделения полиции поступило сообщение из 16-й городской больницы о том, что к ним доставлен житель города Днепр с огнестрельным ранением грудной клетки. Потерпевший является 88 -го года рождения, проживает на территории нашего отделения полиции который находится в крайне тяжелом состоянии. Он доставлен с улицы Сечевых Стрельцов. Было установлено, что находилась компания, которая распивала спиртные напитки, в ходе чего потерпевшим были причинены данные телесные повреждения. В тот же день ведомости были внесены в ЕРДР с первичной квалификацией покушения на убийство. Часть 2 статьи 15, часть 1 статьи 115. Опять-таки, в ходе работы ночью наш потерпевший скончался, и данные преступление было переквалифицировано уже на убийство. Был установлен житель города Днепр, который ранее знакомый с нашим потерпевшим, который также распивал спиртные напитки, который и совершил данное преступление. Между потерпевшим и подозреваемым возник конфликт словесный, который перерос в толкание, в мелкую потасовку, и подозреваемый достал пистолет и произвел два выстрела в потерпевшего. Установлено местонахождение и, следовательно, изъят пистолет, который, из которого производились выстрелы. В тот же день, когда был установлен подозреваемый, его задержали по статье 208 УПК Украины, ему грозит лишение свободы от 7 до 15 лет.